Привет, уважаемые земляне! Всем привет! Территория Сани Свиста. Значит, как обычно на этой территории мы травим анекдоты, балдеем, что-то обсуждаем, что-то говорим, значит, прикалываемся. В общем, проводим время как весело. Правильно? Значит, расскажу вам байку, Саня Свист вам расскажет байку. Значит, байка такая. Значит, звонит мне мой корешок мне позвонил, значит, я трубу беру с другой стороны. Значит, он говорит, что, говорит, выходные, Саня? Давай, говорит, как-то проведем время весело. Вообще не вопрос, говорю, выходные, значит, надо веселиться. Значит, мы с ним пересеклись, встретились, значит, провели время так здорово, значит, что уже как бы друг друга поддерживали, значит, потому что земля крутится, значит, а стоять сложно в таком состоянии, и мы как бы поддерживали, значит, чтобы не упасть. Вот, ну и время уже было поздно, как бы, магазины все закрылись, значит, а продолжение это охота, значит. Ну и мысль как бы такая в голове у нас, значит, ну что, куда пойдем, как бы охота, а мы стоим на дороге, значит, вот тут сверкается, вот с этой стороны сверкается, он мне говорит, корешок мне говорит, пошли в бильярд, шары погоняем. Я посмотрел, через дорогу смотрел, какой-то клубец, значит, сверкает, красиво так сверкает, синим цветом. Я говорю, пошли лучше в клубец зайдем. Все-таки там, может быть, и с телочками познакомимся. Коника, как говорится, рубанем коня. Ну, пошли, он долго не сопротивлялся, пошли, значит, и идем, значит, поддерживаем друг друга, значит. Заходим в этот клуб, зашли, значит, музыка какая-то, что-то я сразу виду не подал, какая-то, знаете, под такую музыку бабы в магазинах шопингом занимаются, знаешь. Ну, не для мужиков, короче, такая музыка. Ну, ладно, мы уже зашли. Значит, сразу к барной стойке. Ну, у нас же уже подсохло все, значит, надо же смочить. Вот. Мы раз подошли, я говорю, слышь, что, официант, иди сюда. Ну-ка, намешай тут нам своего волшебного коктейля с корешком, значит. Он тресь, там что-то бутылки покидал, что-то вот так, что-то там, тух-тух-тух, раз нам два, значит, стакана. И туда 2 трубочки, мне и корешу. Мы такие переглянулись. Говорит, слушай, ну-ка иди сюда, продавец алкоголя. Ты что сейчас сделал? Ты трубочку, что ли, нам вставил? Перед тобой 2 брутальных мужика сидят. Ты что, трубочки нам? Ты сейчас убери лучше эти трубочки, пока сейчас они, знаешь, не стали торчать из какого места у кого, знаешь? Мы это терпеть не будем. Ну, раз, извините, я говорю, и не подумал, что ты думай, прежде, ты посмотри, говорит, зашли 2 чувака четких конкретных парней. Ты им трубочки пихаешь, ты чё? Ты запомни нас. Раз и навсегда. Раз, короче, трубочки. Забрал мы их. Слушай, хорошая штука вообще, как бы это, взбодрила нас. Я говорю, ну чё, надо, говорю, коней рубить, значит, расходимся или как? Что? И я так в сторону посмотрел. Смотрю, стоит толочка, короче, вообще такая миниатюрная. Невысокого роста, миниатюрная, значит. Поджарая такая, значит, ага, я, опа, нифига себе, значит, такой вальяжной походочкой, значит, подхожу к ней, я говорю, привет, красавица, значит, меня Саня Свист зовут, а тебя как? Она мне говорит, пошел вон, козлина! Что? Я не понял, я назад повернулся, думал, она кому-то за спину мне говорит, никого нету, я стою, она мне говорит, пошел вон, козлина. Я говорю, так, я, конечно, извиняюсь, девушка, вы сейчас фразу произнесли, она говорит, заткнись, козлина. Подождите, давайте, говорю, разберемся. Она еще раз, говорит, рот свой откроешь, козлина. Я закипаю, говорю, ты что, говорю, овца? Яркая вспышка, красный цвет и темнота. Значит, темнота, значит, сужается. Я раз в себя прихожу, короче, я смотрю, барная стойка, я вот на барной стойке вот так лежу, понять не могу, я раз встал, как будто ничего не случилось, значит. Я говорю, слушай, ты, мокрощелка, яркая вспышка, красный цвет и темнота, значит.
темнота уже подлиннее, значит, побольше. Значит, она раз, темнота, хоп, чик, я в себя прихожу, значит. Прихожу я уже на сидушке, вот так на сидушке, вот, тут барная стойка, я на сидушке уже вот так, я понять ничего не могу. Я опять соскакивал, как будто, вида не подаю, что сознание теряю. Я говорю, слушай, ты кобыла, яркая вспышка, красный цвет, темнота, но уже подлиннее темнота, значит. И вот она пока эта темнота, значит, вот так сужается, я лежу и думаю, значит, что происходит, не могу понять. Что-то подмешали в алкоголь, что ли? Что за фигня? Какая-то тут овца тут мне еще козлина, говорит, и я не могу разобраться, главное. Нифига себе, зашел отдохнуть с чувачком, со своим корешком. Лежу, короче, раз, темнота рассеялась, я глаза открываю, корешок мой меня, значит, подымает так вот. Я такой весь стою, как бы, видно, не подаю, что со мной что-то случилось. Значит, я стою на ногах, корешок мне говорит, постой, говорит, Санек, здесь я сейчас поговорю сам. А у меня корешок 110 килограмм, если и причем он не толстый, значит, он спортсмен такой же, как я, значит, вот, у меня поменьше вес, а у него 110 килограмм. Он подходит, значит, к ней, слышь, ты, говорит, наперсток. И я даже не заметил, я, короче, как бы я увидел, но так, чтобы я не заметил. Она стоит ему с ноги, как даст ему в насос, представляешь, с ноги ему в насос, тыщ, он 5 метров на спине по этому клубу, проскользил, короче. У него искры из глаз, вот такой диаметр был, вот, одна вот здесь диаметр, и здесь. Народ вокруг него танцевать давай. Он лежит, у него искры из глаз, как это, от болгарки, знаете, говорят, болгарка металл, у него вот такой фонтан. А все подумали, что это файл-шоу. А это как бы в шоу ходит огонь, и все вокруг него танцуют. Зашибись, весело. Я подхожу, короче, к своему корешку, значит, его так поднял, значит, по щекам похлопал, говорю, ты как? Он там в себя приходить начал. Я сообразил, что это, значит, достойный соперник, значит, у меня появился. Угу. Думаю, значит, надо это как-то что-то делать. Хорошо, что знакомых нет уже. Нифига бы. Прорекламировали бы себя. Значит, я подхожу к ним. Говорю, уважаемая, вот объясни мне, пожалуйста, а у самого здесь, значит, план. Сейчас я его как бы бдительность усыплю. Значит, вот. Поближе как бы подкрадусь. Схвачу ее, падла. И задушу. Я подхожу к ней. Я говорю, значит, уважаемая, вот объясните мне, как бы я уже понял, да, в какой я ситуации несколько раз побывал. Значит, я все понимаю, вспышку понимаю, значит, это удар ноги, значит, темнота, значит, отключился. А красный свет-то, говорю, красный цвет, он, что означает, и откуда он берется? Она же застеснялась такая, я, говорит, вообще-то в юбке. В юбке, понял, красивую, молчу, как бы. Да, все, я понял. Значит, и стою, значит, разговариваю. И она тут что-то раз отвлеклась. И эту сволочь берет, короче, через руку, через шею вот так и начинает глушить. Я говорю, сколько тебе весит, а? 50 килограмм, 50 килограмм. Я пока душу и думаю, 50 килограмм, нифига себе 50, она ногой ударит. Я думал, меня кувалдой с разбегу по башке. Я думаю, трамвай едет, а я со всей дури разбегаюсь, трамвай торможу. 50 килограмм, ты что, да первоклассники больше веса, чем ты давай злить что-нибудь. А сам ее душу, короче, душу, ну все, что, сволочь, скотина, с мужиком же связал, не с тем, все, ты сейчас задохнешься, я так говорю, задохнешься, и чувствую, что я задыхаюсь, я понять не могу, как это всего, я ее душой задыхаюсь, я не понимаю. Думаю, скотина, как так происходит? И, короче, это самое, у меня это светомузыка в глазах, вот так вот, что-то закружила, я чувствую, я уже так падаю. А последнее, знаете, что я увидел? Перед тем, как это, глазки-то у меня закрылись. Знаете, что? Это гадина, вот гадина. Дружок мой, калифанчик. Знаете, что он сделал? Сейчас вам скажу. Эта сволочь меня душит, у меня уже глаза вот так вот закатились почти-то. Я уже как мотылек на огонь. На свет в конце туннеля лечу, блин. А это гадина, гадина. Сволочь, фотографируется на моем фоне. Селфи делаем, и улыбаешься так. На память, гадина, сволочь. Да если бы я знал, вообще бы еще помог бы
этот табуреткой по башке дал бы, чтобы люди побольше танцевали вокруг этого огня. Искры у него, когда из глаз валили. Гадина, гадина, сволочь. Короче, все. Сознание у меня уж покинуло. Значит, чувствую это вот так, по щекам мне что-то. Раз, чувствую, и мокрое. Что-то мне на лицо, значит. Слушай, я глаза открываю. Я подумал, что я в рай попал, отличаю. Вот мужики сейчас, вот вы для меня прям порадуйтесь. Значит, я глаза открываю, надо мной стоит такая деваха вообще. Это мечта каждого мужика. Все при ней, конечно, все при ней. Я такой, помада красная, слушай, на меня как на быка. И у меня жизнь внутри закипела, зашевелилась, значит. Я говорю, что я эту скотину, говорю, сволочь эту задушил? Она такая, ну, как тебе сказать, ну, не то, чтобы задушил, говорит, ну, вот если бы я электрошокером, говорит, ее бы, говорит, не мочканула, блин, тогда наверняка бы у тебя ничего не получилось бы. Я говорю, нифига себе. Она, моя красавица, мне отвечает, она, говорит, здесь в вышибаре работает, говорит, вообще-то, говорит, с первого раза все мужики ломаются, а ты, говорит, красавчик, она мне, говорит, волшебное слово сказала, красавчик, и вообще, не, ну, я знаю, конечно, что парень там при себе все имеет, а она мне говорит, а ты, говорит, несколько раз вставал, говорит, вот ты, как это, внимание это привлек мое и моих подруг. Кстати, говорит, не хочешь познакомиться с моими подругами? Я говорю, вообще не вопрос, говорю, подними меня только, значит, она меня подняла, значит, а где, говорю, вообще, а там показывает, вон там они, кучечкой такие стоят. Слушай, я думаю, нифига, фальтет, нифига, бля. Там еще 5 штук стоят, одна лучше другой. Слушай, и короче, все при них, вот, все, талия как след, как надо, волосы там и рыжая, и белая, и черная, бля. Вообще, я думаю, нифига, я уже забыл про эту гадину, которая, блин, сволочь, которая меня чуть не заглушила, про своего, значит. Куда-то он сниманулся, даже не знаю, блин. Вот, и я думаю, нифига, значит. А у них, короче, все при них, понимаешь? Я вот если бы на теплоходе Полеске, да, значит, за штурвалом стоял бы, и она бы на спине, одна из них так на спине бы так вот оплыла, да, допустим, я бы точно перепутал буйки, судоходный буйок, следил буйками за всем, я бы в аварию попал. А ты че, я думаю, 6 штук, мне сами свисто, да, одну-то за жизнь, как бы, мужиком любому это... За счастье, а тут 6 штук, вообще, я думаю, во, поперло, бильярд, что какой бильярд нафиг, во, куда надо заходить, блин. Значит, а раз подхожу, знаете, так, по плечу, чик, я раз поворачиваюсь, стою, этот, гадина, блин, калифанчик мой. Он говорит, Саня, надо, говорит, отсюда ноги делать. И че? Ну, вот и делай, говорю, сволочь, говорю, гадина. Нормальные кадры там получились, на моем фоне. Он говорит, Саня, я все понял, мы не туда зашли, надо, говорит, валить отсюда. Я говорю, ты что там, завидуешь мне, что я рубанул, так 6 коней, блин, бодых таких. Ты не на тебя посмотрели, а на меня, сзади, что ли, гложет. Он говорит, Саня, я, говорит, сейчас спросил, как этот клуб называется. Я говорю, и что? И что ты меня напугаешь? Он говорит, Саня, клуб называется «Дельфин». Дельфин? И что, я в бегемоте был? В койот ходил, и что теперь? Порядочные люди там, блин. Он говорит, Саня, голубой дельфин. Ну, идиот. Он думал, что он меня проведет, как бы вот так, вокруг пальца, значит, я убегу, а он останется с ними. Я парень-то продумал. Я говорю, слышь, что? Я не знаю, кто там тебе шепнул, иди. Он говорит, Саня, как хочешь, я, говорит, когти рву отсюда. Говорю, во-во, рви побыстрее. И сам начал к телочкам. Тинь-тинь-тинь-тинь. Хотя музыка, конечно, ну, в какой ситуации, на музыку вообще не обращайся меня. И, значит, я там с ними, значит, к одной подхожу. Ну, что, говорю, красавица, а тебя как зовут? Она мне такая, Марианна. Что? Я думал, там басы ты тут диджей добавил. Я говорю, у тебя что с голосом, гланды, что ли, болят? Ангину запустила? Давай-ка это, да целоваться с тобой не будем, заразно, чтобы у меня горло заболело. Вот давай это самое, стороночку. Я, значит, к другой подхожу. Че, красавица? А тебя как зовут? Изабель! Я говорю, ты что, с ней поцеловаешь, что ли? Зараза перешла? Вот, вы давайте как врачу, слушайте, там идите.
И подозрительно такой раз, значит, к третьей подхожу, поднапрягся такой. А тебя как зовут? Николь! Я тут что-то тут начинаю соображать, что-то. Я говорю, что-то вам бы к кузнецу сходить, чтобы голос вам перековать. Это что-то, вы так всех мужиков распугаете. Значит, и такой что-то раз вниз посмотрел как бы. А там, значит, у них, у этих, у девушек, я не могу сказать в кавычках, короче, это, шлагбаумы поднял кто-то им, значит. Я сразу про голубой дельфин вспомнил, думаю, нифига себе тут. Я в центре стою, значит, и тут 6 дельфинов, короче, вот-вот из воды готовы уже выпрыгнуть, значит, чудеса творить. Я думаю, нифига себе, я попал в дельфинарий, удачно, блин. Слушай, корешок, оказывается, не врал, блин. Я смотрю на барной стойке, значит, вот такая тарелка здоровая, с фруктами, значит, я беру эту тарелку с фруктами, чих у них. Раз, короче, блин, тарелку-то беру сзади, в штаны, запихнул, значит, ну, тылы прикрыл, как бы, значит, постраховался. И бежать, там охранник стоит, блин. Я к нему подбегаю, охранник, я говорю, слушай, брателло, я говорю, ты перепутал двери, короче, не в тот клуб зашел, говорю, сам не ожидал, я смотрю, ты пацан нормальный, говорю, ты мне подскажи, где выход, мне надо выйти. Вот, я тебя не забуду, отвечаю, век буду помнить тебя. Он так на меня сверху вниз, значит, посмотрел. Смотрит, а у меня бедра вот такие, да, у меня тарелка же там, у меня бедра такие. Говорит, да, ты парень нормальный, говорит, значит, смотри, вот так по коридору, прямо твоя дверь, значит. Вот. Я, ну, вообще не вопрос, спасибо, говорю, кореш, я говорю, да я тебя найду, рассчитаемся, значит. Я бегу, эти 6 кобыл за мной, значит, увязались, потом раз, где-то посередине там остановились. Стой, дурак, тебе с нами лучше будет. Что? Вы видели форму изогнутой луки, вот вам. С вами мне лучше будет, мне уже все хватило, блин, райского наслаждения, баунти вашего. Я же эту дверь открываю, хлоп туда, тик, закрыл за собой дверь, значит, и что-то понять не могу, короче, представляешь. Какой-то свет интимный, тоже опять же голубой какой-то, такой полумрак. Я ничего понять не могу, значит, обстановка такая. В древнем, какая, рыцари всякие стоят, там снежный человек с молотком, с таким, с кувалом, не кувалом, ну, молотом. Что, куда попал? Слышу, короче, крики такие с соседней двери. Дверь, короче, открывается, значит. Корешок мой с криком. 120 килограмм, еще ни от кого ни разу не убегал. А тут бежит, как бешеный. Бежит рядом. И щемится там, выход ищет. Я понять ничего не могу. Смотрю. Следом негр, короче, голый выходит. Слушай, я могу сказать, слоны бы позавидовали, конечно. То, что я увидел, блин, значит, я думаю, как хорошо, что свет тут еще не яркий. Я еще так задом, за шторку, блин, спрятался, смотрю, значит, а у корешка тоже тарелка сзади уже, тоже додумался, что, корефан, значит, но чуть-чуть поменьше. И смотрю, у него уже все, у моего корешка, все, силы убегать нету, значит, что, 130 килограмм, все, выдохлись, значит. И этот монстр к нему подходит, короче, там. Тот, значит, я вижу уже не в себе, ну, короче, все, психушку надо вызывать. Я подошел к этому снежному человеку, значит, молоток этот беру потихоньку, насыпать, как, значит, к этому верзили. Потом сзади, даже вообще не стрёмно то, что я сзади был, вот в этой ситуации, поверьте, не, сзади ударить не стрёмно. Стрёмно потом, вот если спереди не получится, вот потом стрёмно может быть. Нифига себе реклама у Сани Свиста. Ха, зачем мне это надо? И я ему просто сзади, значит, приголубил, молоток аж рассыпался в песок, в пыль, щип. Он упал, короче, на аппарат. Слушай, а там у него кровать, я не знаю, там армейский взвод может спать вот, спокойно, блин. Корешка, так, у него пена изо рта вот так вот, запыхался, 140 килограмм, попробуй погоняй, блин. Вот так, что, чувак, короче, надо, говорю, отсюда валить, блин. А то что такое бытовуха попахивает, надо, короче, валить, блин. Слушай, если что узнает, даже что мы сюда заходили, попали, мы же потом этот позор никак не смоем, блин. Ничего не докажешь, блин. Сами зашли, заплатили, блин. Ой, короче, я говорю,
давай-ка прихватим как что-нибудь еще из инструмента. Там еще надо охранника отблагодарить. Я так понимаю, что он тоже тебя направил в эту комнатку. Он, да, в себя пришел тоже, говорит, да, пойдем, говорит, отблагодарим, значит. Ну и все, значит, отблагодарили мы, выход нашли, короче, настроение никакое, блин. Домой добрались, значит, легли спать. Колеш у меня всю ночь крикивал в кошмарных снах. Я воды ему давал с пивком, успокаивал, значит. Утром просыпаюсь, значит, смотрю, тарелка моя лежит, которую я там отмахивался. Такая красивая, четкая, ровненькая. Пошел в соседнюю комнату, там, где колесо, значит, у меня спит. Я смотрю, его тарелочка, значит, вся измятая. Вся измятая! Это что, значит, вообще, чувак, вот если бы не тарелка, все, пожалуйста, свободно заходи в этот клуб, блин, даже деньги платить не надо. Ну, крепкая оказалась, крепкая, значит. Какие выводы, друзья, из этой ситуации можно вывести? Читать надо повнимательнее, даже если мелким шрифтом написано, вот любой договор, читайте, а то потом, знаешь, реклама на всю оставшуюся жизнь, блин, невознецкая будет. Бесплатная невознецкая. Вот такая ситуация. Значит, спасибо всем, что смотрите на меня, что слушаете. Всем привет, до следующей встречи. Это был Саня Свист. Пока.